Добрый день, меня зовут Алексей Ронис, я руководитель организации ⁇ Успешные люди ⁇ По нашей инициативе был организован штаб по сбору помощи э, постраждалым э, участникам АТО. Это военные, которые непосредственно защищают нашу страну. Это военные, которые с травмами лежат в госпиталях. И, конечно же, беженцы с Луганских и Донецких областей. Данный штаб организован по моей инициативе и по инициативе Балабана Ростислава. Вот. Как видите, у нас есть такое помещение. Э, здесь, собственно, проходит сбор помощи э, этим нуждающимся. Также у нас организовывается помощь по таким людным местам, по супермаркетам. Наши волонтеры собирают эту помощь, также заполняют вот такие вот альбомы, значит, заполняют вот такие вот альбомы. Туда все желающие пишут слова поддержки бойцам. Вот. Очень часто детки пишут, какие-то рисуночки рисуют, письма пишут, ну, в общем, вот таким образом. Люди, конечно, достаточно отзывчиво на это на все реагируют. Вот. Буквально за неделю нашей работы мы достаточно большое количество собрали продуктов питания, различных там, моющих средств, ну, в общем, такие приспособления гигиены. Также нами было собрано около 1635 гривен ну вот за эти дни. Ну, в общем, достаточно активно люди реагируют на это все. В эту пятницу мы планируем осуществить помощь, значит, Дарницкому штабу Беспечно Дарница, который подготавливает, собственно, бойцов. А то также в эту же пятницу мы будем помогать Ирпенскому госпиталю и нашему центральному госпиталю, который находится у нас на Печерске. Вот мы находимся внутри нашего штаба э, по страждалым э, значит, как видите, на заднем фоне вот у нас достаточно большое количество собранных продуктов. Всего за каких-то там за какую-то неделю ну, достаточно много собрано. Э, видите, достаточно много сигарет вот э, передают, потому что ну ребята воюют, нервы, конечно, хочется курить им скорее всего. Также мы видим, что вот есть медикаменты, бинты, э, значит, системы капельниц. Э, Чай, печенье, конфеты, подсолнечное масло. Также видите, что есть зубная паста, там, гели, моющие средства, мыло, щетки, различные вот мочалочки. Ну вот, собственно, вода есть достаточно в достаточно большом количестве. Также мы видим вот тоже крупы различные, консервация. И также очень хорошо люди отзывчиво приносят вещи, именно это одежда, некоторые даже новые. Это как одежда для взрослых, так и одежда для детей. Вы видите тут и носочки совершенно новые, и есть и штаны, и куртки есть, и даже детские игрушки. Ну, вот, собственно, как, как по мне, то результат это достаточно хорош. Мы планируем а, еще обращаться в различные инстанции. Очень хорошо нам помогает в данном вопросе сеть супермаркетов Великокрешения. А, непосредственно предоставили нам разрешение, чтобы мы на территории их супермаркетов, собственно, проводили эту помощь. Очень хотелось бы, чтобы также отзывчиво а, реагировали на наши письма такие большие торговые сети, как Фуршет, а, Новус, а, Сильпо. Было бы очень хорошо. А, также хочу показать что вот детки по собственной инициативе приносят такие вот рисуночки. Детки по 5, по 6, по 7 лет, вот, собственно, рисуют вот такое. Но на самом деле, я думаю, что такой рисунок для солдата будет очень приятно. И, ну, как по мне, то эмоционально он будет заряжать наших солдатов. Ну, хочу высказать э, большую благодарность также нашей Дарвинской администрации, Балабану Ростиславу, э, сети супермаркетов Велика Кишеня за то, что способствует э, в помощи. И, конечно же, обращаюсь э, к жителям нашей Украины. Вот. Э, сейчас наша страна находится в достаточно сложной ситуации, э, в обстановке, можно так сказать, военной. Поэтому призываем всех э, помогать как можно нам. Вот именно сейчас, в это время, мы должны объединяться, мы должны бороться за каждого нашего гражданина. И давайте помогать, давайте помогать, на самом деле, делать добрые дела. Речь не идет только о каких-то материальных средствах, это может быть просто помощь. Вы можете также присоединиться к нашим волонтерам, которые собирают это все. Вы можете также осуществлять какую-то другую помощь. Ну, в общем, призываем вам вас к помощи и поддержки наших ребят. Также хочу добавить, что любую помощь, вещи, одежду, продукты питания, средства вы можете принести по адресу улица Вербицкого, 30А. Здесь на первом этаже вы увидите наш штаб помощи. Он работает с 9 часов до 19. Приходите, будем очень ждать вас и надеяться на вашу помощь и поддержку.